хотел бы поделиться с вами опытом, как починить сломанный бампер. Вариантов много. Я сейчас покажу вам один из легких способов, как заклеить. Для этого нам понадобятся вот эти скобы от степлера, пассатижи и паяльник. Так, для начала поправляем трещину на место. Все. Потом берем скобу. Ставим и нагреваем паяльником. Сначала одну сторону засунули, потом вторую сторону. Все, засунули. Теперь немножко утапливаем внутрь. Чтобы было под лицо прям. Можно чуть-чуть даже глубже, ничего страшного. Все. Идем дальше. Там где-то в полсантиметра. Ставим вторую и то же самое. Вообще это можно сделать, чтобы быстрее, газовой горелкой. Просто у меня сейчас газ закончился. Газовой горелкой нагревайте, пассатижем держите, нагревайте и сразу втыкайте внутрь. А потом паяльником утопили немножко и все. Так будет быстрее просто. Вот уже половину почти сделали. Потом
шкурится, шпаклюется, красится. И все, бампер готов. Сзади тоже паяльником надо запаять, и все. Все, как-то так. Ну, я до конца не буду, это просто показываю, здесь рычина дальше идет. Все, спасибо за просмотр. Всем пока.